Добрый вечер. На часах 18:00 и в прямом эфире информационный выпуск сегодня. В студии Ольга Цхавребова. И вот основные темы нашего эфира. Сохранить и приумножить сегодня День осетинского языка и литературы. Южная Осетия и ДНР. Взаимовыгодное сотрудничество. Высокая награда. Президента наградили медалью Тореза Кулумбекова. Сегодня Осетия отмечает День осетинского языка и литературы. Дата связана с выходом в свет 15 мая 1899 года знаменитого сборника основоположника осетинского литературного языка Коста Хитагурова «Ирон Фендер». Праздник дорог тем, для кого осетинский язык является родным. Мы гордимся богатой культурой и историей нашего народа. И долг каждого из нас заключается в том, чтобы сохранить и передать эти бесценные достояния последующим поколениям. А язык – средство сохранения и трансляции культуры. И, конечно, первоочередным долгом для каждого осетина является сохранение родного осетинского языка. Президент Анатолий Бибилов поздравил сегодня жителей республики с Днем осетинского языка и литературы. Цитата. «Сегодня осетинский народ во всех уголках Осетии отмечает День осетинского языка и литературы. Столетиями наши враги стремились всеми способами привести национальный язык к полному исчезновению. Убивали и ссылали в лагеря лучших представителей наций, защищавших интересы родного языка. Но осетинский язык выдержал все испытания. Народ сохранил свой родной язык». Конец цитаты. В Юго-Осетинском научно-исследовательском институте состоялась научная конференция, посвященная 140-летию со дня рождения известного осетинского просветителя, ученого и общественного деятеля, автора первой осетинской азбуки Кочева Бедзина. Тема конференции – положение осетинского языка от дошкольного до высшего учебного заведения. Для того, чтобы родной язык действительно развивался, необходимо, чтобы дети изучали осетинский в школе. Но сегодня нередко можно услышать нарекания по поводу составления учебников осетинского языка. A mene se vezette makna fasztotta fede, huomeeta kun soriristone bun punnici zavino zerge. Pire felkodobogtok huttom ministrodi mehaul. A me jur tazoroz meszkodszok huttom oficaunak dajne. Fede nehi mindenizes top, kuilom böldöztem, kuilom hoszkuttomat, kudbokenem. Президент Анатолий Бибилов дал высокую оценку экономическому развитию братской республики ДНР, а также взаимоотношениям между нашими государствами. В рамках своего визита глава государства дал интервью донецкому телеканалу. Роза Тедеева продолжит. Народ Донецкой Народной Республики сделал свой выбор, и сегодня можно с уверенностью сказать, что республика эффективно развивается, и никакие внешние силы не станут препятствием на выбранном пути, отметил Анатолий Бибилов во время интервью телеканалу «Оплот Донбасса». Глава государства в рамках праздничных мероприятий, посвященных 5-й годовщине провозглашения ДНР, посетил выставку достижений народного хозяйства, где дал высокую оценку экономическим процессам братской республики. За эти 5 лет очень серьезные на самом деле изменения. Это и в сельском хозяйстве, то, что мы сегодня здесь видим, это и в производстве. Конечно, это не может не радовать. Если мы говорим, мы эти все 5 лет говорили, что это молодая республика, то сегодня можно сказать, что это состоявшаяся республика со своей экономикой, со своей политикой, со своими внешними связями. Здесь, как вы видите, очень много иностранцев и депутатов разных стран, там Италии, Сербии, Чехословакии, Югославии. То есть получается, что Донецкая Народная Республика развивается, как бы этому кто не мешал. И мы, конечно, этому рады.
Журналисты интересовались дальнейшим развитием двусторонних взаимоотношений между нашими республиками. Сотрудничество налажено, подписаны десятки документов, касающихся практически всех сфер жизнедеятельности. Работа в этом направлении, безусловно, будет продолжена. И связи между нашими республиками будут только укрепляться, заявил Анатолий Бибилов. Планы не только есть, они реализуются и на разных направлениях, в том числе и в культуре, в том числе и в банковской сфере, в том числе и в экономике, в том числе и в спорте. Мы живем, общаемся и будем еще развивать это общение. Процесс получения российского гражданства упрощен жителям Луганска и Донецка. Соответствующий указ подписал президент Владимир Путин. В интервью телеканалу «Оплот Донбасса» Анатолий Бибилов отметил, что народ Южной Осетии прошел этот путь. И решение руководства России касаемо получения российских паспортов даст обширные возможности жителям республик. Уверен, что с получением этих паспортов, конечно, возможности для населения будут более шире, гораздо шире, чем сегодня. И, конечно, я поздравляю народ Донецкой Народной Республики, что принято такое решение, что в скором времени вы будете гражданами Российской Федерации. Роза Тедеева, Диана Техова. Информационный выпуск сегодня. Мемориальный комплекс погибшим защитникам Отечества, улица Гафеза, объектов, на которых сейчас идет строительство, немало в нашей республике. Глава правительства Эрик Пухаев постоянно контролирует процесс строительства на каждом участке. Агунда Губозова продолжит тему. Председатель правительства Эрик Пухаев провел совещание штаба по инвестиционной программе на 2019 год. В этом месяце было много выходных, но строительные работы в эти дни не прекращались. Главе правительства предоставили подробную информацию о ходе строительных работ на территории столицы. Важно отметить, что полным ходом идут работы по ремонту дороги на улице Гафеза. Я вижу, вы работы выполнены. Почему вы не закрываете работы? Гафеза мест. Газ сахтятта 1 136 000. Газ закончили, не? Ирмами самодам гараждан дар сар стоит фарсы счетчикте куцевер. Подводка се гаражда газовый. ما بریم کنن شالماس счетчикте сверуем. А там другие водоканалы даже кусают шине. Речь шла о строительстве мемориального комплекса погибшим защитникам Южной Осетии. На объекте задействованы порядка 8 человек, проведены подземные коммуникации, ведется подготовка к отделочным работам. Генеральный подрядчик отметил, что за ходом работы регулярно следит комитет технологического надзора. Эрик Пухаев дал четкие указания всем присутствующим. К концу текущей недели привести в порядок всю необходимую документацию по всем объектам, где строительные работы уже завершены. Ранее во время объезда премьер-министр посетил гостиницу и поручил генподрядчику организовать дополнительную бригаду, чтобы нарастить темпы. Предложили мы им увеличить рабочий день, остался двигаться колено и форус на курсы. В соответствии с этим, наверняка чистыми нам сделали художник скашен, потому что на 3 часа нерабочий день увеличат. Проделан большой объем работы по строительству участка дороги Гром-Цинагар. Глава комитета по строительству и эксплуатации автодорог Эдуард Гузитаев заверил, что к концу недели все работы завершатся. Я думаю, что к концу недели уже... На совещании полный отчет предоставил генподрядчик Игорь Козаев. Он работает на объектах в Наурском и Дзавском районах республики. В завершении совещания Эрик Пухаев поручил соответствующим структурам держать под непрерывным контролем процесс строительства. Агунда Губозова, Сармат Гузитаев. Информационный выпуск сегодня. Сегодня на заседании парламента президента Республики Анатолия Бибилова наградили медалью Тореза Кулумбегова. Парламентарии также обсудили бюджет республики на 2018 год и проект закона об инвестиционной деятельности. Регина Черткоева с подробностями. Состоялось 7-е заседание 10-й сессии парламента Республики Южная Осетия. На повестку дня было вынесено 3 вопроса. Проект закона об исполнении государственного бюджета РИО за 2018 год представила министр финансов Аза Хабалова. Проект разработан в соответствии со статьями 139 и 140
Закона Республики об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса. Эти статьи предполагают, что отчет об исполнении бюджета на очередной год он принимается в форме закона. Вот в этой форме закона он вашему вниманию представлен. И, соответственно, из текста этого закона следует, что мы предлагаем утвердить отчет об исполнении государственного бюджета Республики Южная Осетия за 2018 год по доходам в сумме 7 миллиардов 507 миллионов 112 тысяч 600 рублей, по расходам в сумме 8 миллиардов 79 миллионов 792 тысячи 100 рублей, с превышением расходов над доходами, то есть дефицит государственного бюджета составляет 572 миллиона 679 тысяч 500 рублей. Законопроект был принят единогласно. Глава парламентского комитета Инал Джоев представил проект закона об инвестиционной деятельности. Этот законопроект был принят в 2017 году и теперь требует внесения поправок. Законопроект разработан правительством, а именно Министерством экономического развития. И хочу пояснить, что необходимость разработки данного законопроекта обусловлена тем, что ранее действующий закон об инвестиционной деятельности был принят в апреле 2017 года. Исходя из сегодняшних реалий, некоторые положения и отдельные статьи устарели, и было принято решение разработать в новой редакции. И сегодня же депутаты единогласно проголосовали за награждение президента республики Анатолия Бибилова медалью Тореза Кулумбекова. Председатель парламента Петр Гассиев отметил, что деятельность президента соответствует всем критериям, которые необходимы для получения этой награды. Медаль Тореза Кулумбекова была учреждена парламентом в марте 2018 года. Именная медаль первого руководителя республики является ведомственным знаком парламента, и по его решению ею награждаются личности, внесшие значительный вклад в укрепление государственности и конституционного строя, становление парламентаризма и демократии. Регина Черткоева, Аида Кочева. Информационный выпуск сегодня. Дружественные отношения с народом, близким по духу и темпераменту. Сегодня был подписан важный документ между городом Раднаца и Цхинвалом. Дружба и сотрудничество теперь не просто слова, а документированная база, от которой будет отталкиваться плодотворное двустороннее взаимодействие. Зарина Кочева с подробностями. Цхинвал и итальянский город Рандацу сегодня подписали договор о дружбе и сотрудничестве. Подписи под документами поставили мэр Цхинвала Алан Кочиев и вице-мэр города Рандацу Кармело Тиндарус Кализи. Документ будет способствовать развитию взаимоотношений между городами, укреплению дружественных и культурных связей. Алан Кочиев отметил важность подписанного соглашения и выразил уверенность, что предложения не останутся на бумаге, а будут претворены в жизнь. Наши взаимовыгодные предложения друг другу мы предложим в дальнейшем, будем развиваться дальше. Итальянская сторона высоко оценивает отношения, которые складываются с городом Цхинвал, и подписанное соглашение бесспорно хороший шаг для взаимовыгодного сотрудничества. Мы намерены развивать отношения в разных сферах деятельности, несмотря на географическую отдаленность. Благодаря сегодняшнему подписанию у нас появилась возможность и основания говорить о полном взаимодействии. Главное, чтобы в вашей стране, которая прошла сложнейший путь к независимости, всегда был мир. Желаю вам процветания. Хочу пригласить вас посетить наш город. Это будет первым шагом на пути сближения двух столиц. Позже итальянских гостей принял президент республики Анатолий Бибилов. Он отметил значимость подписанного сегодня документа. Нам очень приятно, что есть люди, которые интересуются Южной Осетией, его историей, его культурой, его людьми. Очень приятно, что сегодня состоялось подписание. Мы этому придаем огромное значение, потому что хотим, чтобы о Южной Осетии узнавали больше, узнавали о его демократических принципах, о культуре, узнавали, в принципе, Южную Осетию как государство, которое абсолютно дружелюбно и абсолютно готово на сотрудничество как между городами, так и между странами. Анатолий Бибилов считает, что благодаря налаживаемым на уровне двух городов отношениям появится возможность перейти на межгосударственные отношения. В Италии встречался с нынешним вице-премьером Италии, господином Сальвини, произвел исключительно положительное влияние. И
И я думаю, что вот эти отношения, которые мы налаживаем на уровне наших городов, уверен, что в конечном итоге выльются и на межгосударственные отношения с теми городами, которые мы уже подписали соглашение, будут благоприятствовать большей узнаваемости и большему взаимодействию, в принципе, наших городов и наших народов. Вице-мэр города Рандацу Кармело Тиндарус Кализи поблагодарил президента за теплый прием и отметил, что рад находиться в нашем прекрасном городе. Отметил, что благодаря сегодняшнему подписанию появились возможности и основания говорить о полном взаимодействии между Цхинвалом и Рандацу. Южная Осетия – прекрасная страна. Особо впечатлила природа, горы. Я рад находиться здесь. Рады, что подписали с администрацией города Цхинвал соглашение о сотрудничестве, которое послужит основой к плодотворному сотрудничеству. Работа будет идти не только с городом Рандацо, но и с другими итальянскими городами. Для нашей дружбы есть хорошие перспективы. Благодарю вас за теплый прием. В завершении встречи стороны обменялись памятными подарками. И сегодня же итальянские гости возложили цветы к мемориалу защитникам Отечества в 5-й школе. Зарина Кочиева, Азиз Багаев, Геннадий Мамитов, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. Вернемся к основной теме. День осетинского языка и литературы отмечают во всех уголках республики. Наш корреспондент Анжела Кокоева побывала в селе Тбет. Ко дню осетинского языка и литературы в районах республики прошли праздничные мероприятия. Отделом культуры Цхинвальского района был подготовлен конкурс на выразительное чтение произведений осетинских писателей. Участники праздничного действа рассказывали о значении и красочном звучании осетинского языка, о том, как важно, чтобы в каждом осетинском доме была слышна осетинская речь. Ребята также сыграли сценки на родном языке, показывая мелодичность осетинской речи. Каждого участника зрители награждали заслуженными аплодисментами. По итогам конкурса по театральному жанру первое место досталось учащимся Дминийской средней школы, второе место – воспитанникам школы села Тбет, третье место заняли учащиеся Зарской школы. Все участники праздничного мероприятия были награждены грамотами и памятными подарками. Анжела Кокоева, Азиз Багаев. Информационный выпуск сегодня. Юго-осетинские самбисты завоевали 3 медали на открытом турнире североосетинского отделения спортивного общества «Динамо». В соревнованиях приняли участие более 100 юных спортсменов. Спортивную честь Южной Осетии защищали воспитанники школы самбо Дзауского района. Серебряные медали завоевали Дмитрий Кочиев и Давид Джиоев. Бронзовым призером стал Тамерлан Карсанов. Самбистов подготовил тренер Тамерлан Кочиев. Напоминаю вам, мы работали в прямом эфире. На этом наша программа подошла к концу. Но важная информация: в честь празднования Дня осетинского языка и 120-летия со дня выхода в свет знаменитого сборника Костахи Тагурова и Рон Фендер сегодня, после нашего информационного выпуска, состоится показ художественного фильма «Фатима». Это кинолента, снятая по мотивам произведения классика осетинской литературы. Ну а я, Ольга Цхавребова, прощаюсь с вами. До свидания.